Мы сегодня собрались в этом зале, чтобы услышать о тех проблемах, которые есть на сегодняшний день в нашей стране с обеспечением антиэнтеровирусного лечения людей, живущих в Сечении. Более 20 тысяч ВИЧ-позитивных людей могут умереть из-за отсутствия жизненно важного лечения. Впервые за всю историю лечения инфекции в Украине сложилась угроза прививания антиэлектровирусной терапии в связи с тем, что препараты не были вовремя поставлены в Министерство здравоохранения в региональном центре СПИДа. От этого лечения зависят жизни граждан нашей страны. От этого лечения зависит сегодня в жизни 20 тысяч позитивных граждан. Среди них 2000 детей. Это лечение является жизненно необходимым. Его нельзя прерывать. Если человек не примет воду на препараты, у его организм может возникнуть резистентность, и препараты уже не будут действовать на вирус в организме. Если сейчас произойдет прерывание лечения, то все усилия нашей страны в противодействии эпидемии НСПИ откатятся до уровня начала 90-х годов. Из-за нехватки препаратов уже сегодня меняют схему лечения, дают людям другие лекарства, детям дробят таблетки на глаз, выдают им взрослые формы, калечат здоровье наших детей. Уже несколько месяцев всеукраинская украинская сеть заявляет об угрозе прорывания лечения. И параллельно с этим государство, правоохранительные органы, Генеральная прокуратура, Министерство внутренних дел начали массовые проверки неправительственных организаций, работающих по противодействию эпидемии СПИДа в нашей стране. Мы пишем запросы мы бьем тревогу. Мы кричим о той проблеме, которая существует сегодня в нашей стране. Вместо этого мы сталкиваемся с репрессивными подходами правоохранительных органов. Я хочу сказать на примере Донецкой области. Официальное письмо, полученное от главного врача Центра СПИДа, который говорит о том, что сегодня в Донецкой области более 600 человек не могут получить антиретровирусное лечение из-за его нехватки. Даже если Министерство здравоохранения вовремя оставит антиретровирусные препараты, то в этом году полторы тысячи ВИЧ-позитивных граждан, жителей Донецкой области могут умереть только потому, что им этих препаратов не хватит. Они могут умереть только потому, что Министерство здравоохранения закупает препараты по завышенным ценам, закупает препараты неизвестного качества. Мы бьем тревогу. Мы хотим, мы просим, чтобы правоохранительные наши органы, Генеральная прокуратура занимались не только сдерживанием неправительственных организаций в процессе противодействия и ведения но также занимались правами наших граждан, правами наших граждан на жизнь. І виясніли причини, по чому на сьогоднішній день в нашій країні люди умирають із-за нехватки життєвно необхідних препаратів. Правда, ситуація ще більш серйозніша, бо йдеться не лише про переривання програм антиретровірусної терапії, але й про втручання в профілактичні програми, про в програми замісної терапії. Через відповідне розпорядження Міністерства внутрішніх справ ви можете її побачити, примусово збиралася інформація стосовно таємниці діагнозу, стосовно віл статусу. І це стосувалося абсолютно всіх пацієнтів, які приймали замісну підтримувальну терапію. А це 6 тисяч пацієнтів через такі залякування та погрози. Частина пацієнтів вже почала відмовлятися, або фактично йдеться про взяття на облік в міліцію пацієнтів, які стоять на обліку в медичній установі, розголошення діагнозу. Це залякування медичних сестер та лікарів, які надають цю терапію. Але і це не є остаточною краплею, бо разом з цим Три організації: це Генеральна прокуратура України, Міністерство внутрішніх справ України, а також є вже інформація про Службу безпеки України. Почали сплановану акцію по перевірці діяльності наших організацій та партнерів на місцях. Загалом йдеться про біля ста організацій. Які отримали листа від прокуратури і інших організацій про надання пояснень? До деяких приходили, вилучали документацію, деяких, як мене, викликали в прокуратуру для надання пояснень. Я працюю в білсервісі 10 років і не лише в цій сфері, а взагалі в сфері громадянського суспільства не пам'ятаю, коли подібними заходами, перевірками масованими охоплена вся територія України і біля 100 організацій виконавців програми. Що це означає? Ми не можемо. Зістати відповідь на це питання, але очевидно, що вказівки йдуть з гори з вищого керівництва держави. Що це означає? Ми не можемо дати остаточну відповідь, а але які будуть цього наслідки, вже очевидно. Бо донори, які фінансують цю програму, зокрема Глобальний фонд по боротьбі зі снідом, туберкульозом та малярією, однозначно висловився, що подібні дії влади. Можуть спричинити не надання або затримку у фінансуванні країни. Нагадаю, що йдеться про 305 мільйонів доларів, які Україна очікує отримати в 2012-2016 році, і зараз ці кошти поставлені під великий ризик через дії держави. Уважаемые коллеги, уважаемые журналисты, я бы хотела осветить медицинские последствия прерывания антиретровирусной терапии для пациентов и для общества в целом. Хочу сказать, что именно базовым принципом, ключевым аспектом антиретровирусной терапии является ее непрерывность. Что это означает? Что тот человек, который начал принимать препараты по медицинским показаниям, против БИЧ, должен их принимать непрерывно. К чему приводит остановка лечения? Существуют международные мультицентровые когорные исследования, которые доказали, что выживаемость людей, которые прерывают лечение, даже при сохраненном иммунитете достоверно хуже, чем выживаемость тех людей, которые продолжают лечение. То есть человек, который начал принимать препараты и хорошо их переносит, и при условии, что эти препараты максимально подавляют э, вирус в организме, э, в общем-то, это лечение э, обеспечивает продолжительность жизни такую же, как и если бы человек не был инфицирован То есть э, речь идет о сохранении жизни и здоровья э, члена нашего общества. Если же второй аспект, кроме того, что существует риск смерти или ухудшения здоровья, существует риск развития резистентности. То есть при прерывании вирус может приспосабливаться к уже существующим препаратам, и дальнейшее лечение будет более сложным, может быть более токсичным, и, кроме того, оно оказывается, как правило, гораздо более дорогим. Люди, опять же, речь идет о уже достоверных доказанных моментах эпидемиологического процесса. Люди, которые принимают антиретровирусную терапию непрерывно, и их вирус находится в максимально подавленном состоянии, становятся практически незаразными при любых видах контакта. И это имеет колоссальное значение для общества, потому что э, от таких людей, в общем-то, прекращается передача вируса э, другим лицам. Но, как вы понимаете, прерывание терапии, естественно, уху может ухудшить эпидемиологическую ситуацию. Совсем я буду говорить о ситуации, которая сложилась в городе Мариуполе. С сентября прошлого года ко мне обращаются ВИЧ-позитивные мариупольцы мои друзья, мои знакомые и обращаются с одной проблемой. Проблема состоит в том, что им фактически назначено лечение. Они готовы принимать антиретровирусную терапию. Они прошли необходимые анализы. А препаратов нет. Просто нет. Их на сегодня, таких людей, 86 человек. И получается, они ждут, ждут, когда кто-то Прижвет лечение, кто-то переедет в другой город, кто-то умрет. Только тогда им назначат антиретровирусную терапию. Мы с заведующим Мариупольским центром профилактики и борьбы со СПИДом неоднократно поднимали этот вопрос и в средствах массовой информации, писали письма и в области, и в Киеве. Но проблема как-то не разрешается, а только ухудшается, получается. Потому что сейчас есть угроза прерывания тех, лечения тех, которые уже принимают антиретровирусную терапию. И на сегодня, вот буквально вчера я созванивался, говорят, что детский форм препаратов осталось всего в Мариупольском спеццентре всего на полтора месяца. Вот. И а с новыми назначениями для новых пациентов обстоят на сегодняшний день такие дела. В 2011 году запланировано было назначить 300 новым пациентам антиретровирусное лечение. Но согласно спущенного сверху плана, почему-то на первое полугодие выделили всего 60. А остальным что делать? И так и получается, что людям придется только сидеть и ждать какого-то чуда и умирать в ожидании этого чуда. Спасибо. Дякую, Саша. Вы можете все убедиться, что то, что происходит сейчас, относительно возможного прерывания антровирусной терапии многим пациентам и возможного приостановления заместительного снижения вич в стране, получил огромный международный резонанс. В комитет по противодействию вич туберкулезу, э, туберкулезу и, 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 и другим социальным опасным заболеваниям вчера э, сообщение, в мы просили правильно использовать. Призываю всех подумать серьезно о возможных последствиях и целенаправленного или прекращенного действия в адрес собственной эпидемии. Мы хотим вам помочь, но если вы сами не будете помогать, и способствовать, скорее введению эпидемиологической программы. У нас не останется выбора, кроме пересмотреть э, договоренности. Да если Украина, как страна, не пересмотрит свои репрессивные подходы к противодействию эпидемии СПИДА, свои репрессивные подходы к неправительственным организациям, которые являются ядром в этом противодействии. Ведь неправительственные организации за последние 10 лет достигли того небольшого минимума успеха в противодействии эпидемии СПИД, а не наше государство, то глобальный фонд может пересмотреть свое решение о выделении 305 миллионов долларов. Я также хочу добавить, что по информации, которая собрана в всеукраинской сетью напрямую от врачей центров СПИДа, говорит о том, что в каждой области на сегодняшний день есть проблемы с необходимым антиретровирусным лечением, которое должно быть закуплено и поставлено за деньги Министерства здравоохранения. Стосовно, как эти проверки влияют на донора. А, справа в том, что а, Международный альянс ЖУСНИД и всеукраинская мережа людей, которые живут в ЖУСНИД, є виконавцями загальнодержавної национальной программы по СНИДу, а, привносячи в эту программу донорские кошти. На сьогоднішній день цей компонент є найбільш прозорим. Ми подаємо регулярні звіти. Ми започаткували ті стандарти, які решта вкладників в цю національну програму: державний бюджет, місцевий, кошти міністерств, жодного разу не надавали. Але може комусь цей дисбаланс не подобається і е, е, тому саме е, незважаючи на цю повню повну відкритість, почалися не лише перевірки, а радше пресінг, е, радше порушення прав. Переривання деяких сервісів почалося чи не є це спробою видіра кошти у громадянського суспільства, врешті-решт? Чим пояснити це те, що саме дві наші організації серед тисяч громадських організацій? Так ретельно перевіряються. Чим ми заслужили на таку увагу з боку прокуратури Міністерства внутрішніх справ, не одного його підрозділу, а деяких Служби безпеки України. Наша організація внимательно слід за тімка зако. Покупаются препараты в рамках государственной программы Министерством здравоохранения для лечения вич Если брать ситуацию с 2004 года, то в 2004 году некоторые виды препаратов покупались Министерством здравоохранения в 29 дороже, чем это в то время делала организация Международный альянс по СПИДу в Украине за деньги глобального фонда. Ситуация постепенно меняется. Вы, наверное, помните э, наши акции в прошлом, в 2009, 2009, 2008 году, когда Министерство здравоохранения покупало препараты в 3, в 4, в 5 раз дороже, чем мы покупали за деньги глобального фонда. В тендерах 2010 года по тем препаратам, по аналогичным только лишь препаратам, которые закупает наша организация, это 4 препарата. 4 или 5 препаратов, то есть одинаковые препараты, которые покупали мы в рамках программы, которую финансирует глобальный фонд, и государство покупало больше препаратов, но среди тех препаратов были 4 или 5 препаратов, которые одинаковые с нами. Мы сравнили по этим только конкретным препаратам, и разница была в 13 миллионов гривен. То есть 13 миллионов гривен в 2010 году пошли на сверхприбыль сверхприбыли фирм посредников. Это те же самые фирмы, которые... Если вы помните ситуацию с 2009 годом, когда покупали препараты против гриппа на борьбу с эпидемией гриппа, и вы помните этот скандал, сколько раз были завышены цены на препараты, это те же самые фирмы. Они занимаются обеспечением в рамках программы по противодействию эпидемии СПИДа. Эти же самые фирмы закупают, поставляют препараты. Это фирмы посредники в рамках программы по противодействию эпидемии и туберкулеза. Это сверхприбыли, которые за зарабатывают владельцы этих фирм, плюс недобросовестные чиновники на жизнь наших с вами граждан. Это деньги, наши с вами налоги, которые мы отдаем в бюджет для того, чтобы наша страна могла побороться с эпидемиями, но получается парадоксально наоборот. И мы просим и призываем прокуратуру, службу безопасности выяснить, почему это происходит. Как обеспечить право наших граждан на жизнь? Как обеспечить эффективное использование государственных денег? Как обеспечить эффективное использование наших с вами денег на благо же наших детей? Министерство здравоохранения сегодня выпустило пресс-релиз. Вы можете ознакомиться на сайте Министерства здравоохранения. Министерство здравоохранения информирует, информирует о том, что проблемы нет. Хотя они говорят, что несмотря на то, что проблемы нет, есть ряд областей, в которых препараты отсутствуют. Они говорят, что проблем нету, но... Например, детские формы детям растирают аналогичную дозу с форм. То есть, что это происходит? Ну, чтобы вы понимали, есть таблетка, да, вот таблетка, которая там, весит 1 грамм. И нужно от этой таблетки отколоть одну сороковую или одну 35 часть да, этой таблетки э, вот таким вот образом э, на глаз отколоть. Растереть это нужно сделать родителям и в соответствии с весом ребенка. Получается, что на глаз родитель никак, даже если он будет сильно хотеть, он не попадет в ту необходимую дозу в соответствии с весом ребенка. Таким образом, количество препаратов в организм ребенка поступает не то, что необходимо. Таким образом, в организме ребенка формируется резистентный штамп вируса. То есть мы получаем у ребенка ту форму вируса, которая не поддается уже лечению этими препаратами. Те же самые фирмы-посредники, которые на сегодняшний день и при этой власти, к сожалению, получают сверхприбыли за счет денег, за счет тендеров Министерства здравоохранения, пытаются перевернуть перевернуть смысл и перевернуть э, тех э, решений и тех э, поручений, которые давал президент. Например, э, в прокуратура пишет о том, что на, они все это делают на исполнение поручения президента от 16.08.2010 года. Но вы вдумайтесь, пожалуйста, это 16 августа 2010 года президент дал поручение бороться с наркоманией. И почему-то 17 января этого года одновременно прокуратура, одновременно департамент по борьбе с экономическими преступлениями 17 числа начинают массовую проверку. Вопрос, что делала прокуратура что делало Министерство внутренних дел полгода, почему они не выполняли распоряжение президента. По нашему мнению, это ответная реакция фирм-посредников, которые получают своих прибыли после наших действий по поднятию вопроса об обеспечении антиретровирусным лечением граждан нашей страны. У всіх організацій запитуються, яку роботу ви ведете з наркоманами, що ви, які послуги їм надаються, ліцензуються вони стосовно замісної терапії, стосовно реабілітації, тобто це є предметом спеціального інтересу. І це викликає занепокоєння, бо замісна терапія і профілактична робота зараз під загрозою. І закон законом хтось вирішив поміняти практику і піти російським сценаріям, де замісна терапія взагалі е, е, заборонена, а на відміну від усіх сусідів, до речі, білоруси, молдовани, поляки, е, всі е, навколо України мають ці програми. Тобто я тут бачу і наступ в цьому напрямі більш репресивна наркополітика, заборона програм замісної терапії, згортання профілактичних програм з переспоживачіваних цін. В принципі, витиснення організацій громадянського суспільства цієї сфери не дарма, може хтось мовчав весь цей час, бо рішення глобального фонду було ухвалене лише в другій половині грудня. Що в Україні надходять будуть надані кошти в розмірі 305 мільйонів? І коли дехто хто дуже цікавиться фінансовими потоками, а це предмет дуже багатьох запитів, які кошти, як і почав може міркувати. А хто реципієнти, альянс, мережа? Ми таких не знаємо. Це не наші організації. Може ми їх поміняємо на якісь інші, може ми на нехай держава все отримує. Цілком можливо, що така інтенсифікація роботи робляться для того, щоб підірвати авторитет громадських організацій як виконавців програм по цьому що держава вже не справляється з нинішнім обсягом роботи? Що держава бере на себе зобов'язання, які не виконуються. Бо а, національна програма по боротьбі зі СНІДом на 2011 рік подивимось на фінансування з боку міжнародних організацій. Воно виконується повністю. Подивимось на те, що в держбюджеті це лише 45%. Від того, що записано в іншому законі, закон про національну програму, ми бачимо, що держава працює не на повну силу, а на ці 45%. Якщо ми копнемо далі, подивимось, а як ефективно навіть ці кошти 45% використовуються, ми побачимо, що ефективність ще падає, бо Володимир говорив про різницю в цінах. Так? За ці кошти можна було більше зробити. Тому, так, І я нагадаю історію. Глобальний фонд вже спробував давати кошти державі. І тоді через такі різниці в цінах, через проблеми в, в відкритості рішень, грант було призупинено. Поэтому наступать на другие грабли, если и треба, то очень обережно, чтобы не, не более чем грабли. И сегодня я представляю не только наш страновые офис и программу в Украине, но и э, нашу глобальную программу, штаб-квартиру и лично исполнительного директора Мишеля Сидибе. Я хочу подтвердить э, обеспокоенность э, всемирного сообщества, о котором говорил Владимир Андрей и Дмитрий и сделать следующее заявление с акцентом на три действительно существенных момента. Первое – это то, что касается лечения и прерывания лечения, недоступности физически препаратов, а их, насколько мы знаем, и проинформированы шесть, и за этими шестью препаратами стоят тысячи жизней людей, как взрослых, так и детей. Мы говорим не только о прекращении лечения для тех, кто уже под наблюдением медицинским, но и тех, которых нужно вновь привлечь в эти программы. Существует потребность... А вот э, в конце 2010 -го года была э, такая цифра, официально принятая страна. 53 тысячи человек нуждались в лечении. В этом году их будет намного больше. Через два года их будет 80 тысяч. На сегодняшний день, если 20 тысяч получают лечение, это значит, что у нас многократно нужно лечение увеличить э, и, и его охват. И не делать что-либо сейчас э, приведет действительно э, к смерти людей и приведет э, к намного расширению эпидемии. И третий момент, на который я хотела э, э, акцентировать внимание, это то, что потребление э, неценных наркотиков остается одним из основных путей передачи ВИЧ-инфекции в Украине. Юные Всемирная организация здравоохранения, управление наркотиками и преступностью ООН, ЮНОДСИ поощряют и призывают к расширению снижения вреда, включая и заместительную терапию, без которых невозможно остановить эпидемию, которая является национальной целью Украины. Одно из мер снижения вреда – заместительная терапия, которая является научно обоснованной и уже проявила себя как эффективная программа. Если мы говорим, что за год с такой, таким охватом, а его не хватает, и он не, не, не недостаточен, мы 300 случаев ВИЧ-инфекции предотвращаем. Вы представляете, сколько жизней, сколько новых инфекций предотвращается только такой программы?